Всем приветосик, ребятусик. С вами я, Таня Поливающая. И сегодня я хочу вам показать песню «Будильник». Это Егор Крид спел. Ну, я уже, может, не буду выпускать даже. Где я сама пою. Просто песню хочу выпускать. Давайте смотрите. Сама песня начнется. Это сам Егор Крид. Мой будильник сходит с ума, когда я сплю. Ведь она не понимает, что я не люблю просыпаться рано утром. Для меня бывает трудно. Эти первые минуты просто беда. Так не хочется вставать, дай мне 5 минут. Тебя я крепко обниму, дела подождут. Нас с тобой не будет мучить мой мобильный на беззвучном. Недоступен пока. Открывай глаза, спящая красавица, поцелуй меня, ведь нам это нравится. Памяти моей эту ночь останется. Очень жаль, что это был сон. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На работу к 9, зачем тебя я заводил? Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На учебу к 9, и тебе пора идти. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На работу к 9, зачем тебя я заводил? Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На учебу к 9, и тебе пора идти. Мой будильник сходит с ума, ее пойму. Ведь сегодня опоздать просто не могу. Чтоб не проспать, завожу ее снова и снова. Пускай весь мир подождет, мы останемся дома. Открывай глаза, спящая красавица, поцелуй меня, ведь нам это нравится. Памяти моей эта ночь останется. Очень жаль, что это был сон. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На работу к 9, зачем тебя я заводил? Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На учебу к 9, и тебе пора идти. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На работу к 9, зачем тебя я заводил? Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На учебу к 9, и тебе пора идти. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На работу к 9, зачем тебя я заводил? Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. На учебу к 9, и тебе пора идти. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди. Ты буди, буди, буди. Ну и вот такая вот песенка. Ну и вот. А давайте, ребята, еще песенки. Вот прям еще песенку. Ну или песенки. Давайте, ждите. Не переключайтесь. Так, ребят. Вот сейчас тут все дело будет. Давайте вот эту песенку. Я не малявка. Я ребенок уже взрослый, не читаю и пишу, сама могу сходить за хлебом, тузика гулять хожу. Но везде, где не бываю, отовсюду слышу я, как обидно называют все малявкой меня. Эй, малявка, раздается дома, в школе, во дворе. Эй, малявка, надоело слушать.
побольше других снимать. Короче, всем пока-пока. Всем пока.